Всім привіт. Сьогодні з вами в онлайн-проєкті події в третьому секторі. Я ведучий програми Сергій Сухобойченко. Сьогодні дуже цікава тема фасилітація в Україні. Фасилітація, що це таке? Що це за таке? Дуже цікаве слово. Я не знаю, чи є в Україні ринок послуг по фасилітації, чи немає. Но сьогодні ми все про це про все ми і поговоримо. Тому що сьогодні з нами прямо такого ще у нас не було: три фасилітатори. Можна сказати, головний фасилітатор, представник, представник головних фасилітаторів з-за кордону Світлана Саламатова, громадська організація ICA ICAUCRIN. З нами фасилітатор з міста Пирятин Ірина Таран, от, громадська організація жіночі ініціативи Полтавська область. З нами також фасилітатор з, зі штатів Наталія Краснобаєва. Та по прізвищу Українка. І я хочу сказати, що наша програма онлайн-події в третьому секторі розроблена Інститутом розвитку креативних технологій та мас-медіа у партнерстві з телерадіокомпанією Маріон міста Євпаторія громадськими організаціями України та за кордону і наш інформаційний партнер, громадська організація Громадський Простір. Так, і я зараз передаю слово Світлані Саламатовій, Светлана, зараз нам все расскажет. У нас будет очень интересная передача. У нас завжди циковая передача, когда есть Светлана. Светлана, слово. И уже, конечно, я не знаю, это как комплимент или как подколку. Mm -hmm. Надеюсь, комплимент. Я постараюсь сделать наш разговор интересным. Прошу прощения, это первый раз, когда в роли ведущего передачи, да еще в прямом эфире, это, конечно новый опыт для меня. Меня зовут Светлана Соломатова. Я глава общественной организации ICA Ukraine. ICA Ukraine это глобальная организация. Мы являемся маленькой веточкой этой организации. Это также, как и, это также общественная организация, которая находится в США. Вот Наталья Краснобаева, как раз представитель того континента сегодня среди нас. Uh, уже существует ICA глобальная больше 50 лет. В этом году 50-летие 50 праздновали. И uh, ту идею, ту миссию, которая несет эта организация вместе с нами, она уникальная, но она совершенно простая. Uh, наша миссия сделать общество вокруг нас лучше. Это не значит, что мы собираемся захватывать территории или э, менять какие-то власти. Мы просто собираемся жить комфортно и делать жизнь лучше для наших детей. Так, для, этого, это будет, для, этого мы, для этого мы э, используем очень простой метод, который называется TOP по-английски. ТОП мы его называем по-русски. Это технология участия. Это работа с большими группами, с малыми группами. И, конечно, отсюда вытекает интересный вопрос, что же такой фасилитатор. Мы, недавно, да? мы недавно, да. недавно у Ирины спрашивали, кто такой медиатор. В чем отличие? Это интересное слово. В чем отличие да. э, медитации от медиации? И наши слушатели и зрители поняли. А сейчас вопрос, чем отлица, отличается фасилитация от медиации? Это, наверное, вопрос нужно адресовать и Таран, потому что она у нас профессиональный медиатор и профессиональный фасилитатор. И, и лучше ее, мне кажется, среди нас никто не знает ответ. Чи это означает, что я должна дать ответ? Я думаю, ви зв'язані це робити. Да. Тоді дякую ще раз, тоді доброго вечора всім. Я буду говорити українською мовою, бо представляю Полтавщину, місто Е, Якщо говорити про медіацію і про фасилітацію, медіацією я займаюся вже 5 років. Щодо фасилітації, моє розуміння було трішечки відмінне від того, що я почула ось за останні 10 днів. Перше я познайомилася із Світланою Саламатовою зіриною Іриною Фурсу Миколаєві, коли вони нам презентували фасилітацію як спосіб побудови консенсусу. Що до цього моменту для мене це було зрозуміло, але ті методи і підходи, за допомогою якої вирішува вирішуються ситуації, де залучені велика кількість людей, от це для мене було, скажімо так, нове, ті методи, які вони давалися. Тому ж скажу так, що для мене фасилітація на сьогоднішній день це е, е, техніки, які дають е, можливість людям, які працюють в колективі, знайти спільні рішення. Крім того, можна сказати, що це не тільки спільне рішення, а це може також бути спільне планування, спільне бачення цілей, завдань. Ну, от, от, як, це, це моє таке розуміння, не знаю, чи вірне воно, Світлана, може, ви мене поправите. А ну, дійсно, це дуже вірне, що ви сказали. Це тільки одна частина відповіді на те, що таке фасилітатор. Вы помните, когда на сфокусированной беседе в Николаеве мы пытались ответить на вопрос, что такой фасилитатор, совершенно четко мы все вышли в единое понимание, что фасилитатор это эксперт, консультант, тренер в одном лице. Так, так. Да, и если мы заберем в гугле фасилитатор, мы увидим определение, что фасилитатор это посредник в прямом переводе. Вот. Также фасилитатор это человек, который помогает э, группе в действительности найти какую-то, прийти к единому как, какому-то решению. На сегодняшний день фасилитация ушла намного дальше. Сегодня при помощи фасилитации э, успешно можно разрабатывать планы действий и делать изменения в организации. Не только в организации. Вчера, например, э, я провела фасилитацию в средней школе. Э, передо мной в аудитории было 200 детей. И я была одна. Это было достаточно сложно, потому что обычно с такими группами нужно, чтобы работало больше детей. Но я вам скажу, что используя метод фасилитации, абсолютно спокойно можно работать с такими группами и получать не просто в результате разговоры интересные, а дети были 14 лет. То есть вы можете представить, 200 детей 14 лет передо мной. Вот. И при помощи фасилитации можно находить уникальные решения, рождать новые идеи можно разрабатывать новые бренды. И самое главное, ключевое, например, для бизнеса, при помощи фасилитатора можно к принятию решений, основных стратегических решений, нужно, можно привлекать самые физической лестнице отдела в организации. Это то, чего не делается сегодня. Потому что если в бизнесе мы говорим о том, что мы строим бизнес на один день, да, фасилитация здесь не нужна. Но если мы говорим о том, что мы делаем бизнес на много лет и для наших э, на следующих поколений, для наших детей, если мы говорим о том, что мы строим общество для наших детей, то мы обязаны выучить метод фасилитации и им пользоваться ежедневно. Светлана, вы знаете, я хочу, если позволю, несколько слов скажу как раз. Чим відрізняються фасилітативні методи від інших методів? У нас, коли я займ і зараз займаюся медіацією, у нас цей напрямок називається відновний підхід, відновні практики. І чому говорять відновний? Тому що ми думаємо не про разове вирішення тієї чи іншої ситуації, а якраз забезпечення довготермінової перспективи. Тому про фасилітацію моя думка така. Так само можна сказати, що фасилітація це якраз забезпечення? Довготермінових стосунків, довготермінових результатів, тобто не разове вирішення, не сьогодні, який буде результат, а все-таки запобіг... забігати наперед і думати про те, що буде в майбутньому. От чому а -а -а. так само, якби а -а -а. по фасилітації, я думаю, що ну, дуже гарні техніки, дуже гарна методика, і потрібно її впроваджувати. Чим раніше всі ми це зрозуміємо, тим буде краще ну, буде результат. То есть да, я так я, почувствую, я, что я... а, фасилитацией в бизнесе тоже занимаются, так? Ну да, конечно. конечно. Можно добавить. Да, да, можно, да. А да, просто хотела еще немного добавить о, о том, что фасилитатор это личность, которая помогает группе использовать мудрость и креативность самой группе в решении какого-либо какого вопроса. То есть фасилитатор, он выступает и вроде лидера, но не лидера, который берет все внимание на себя и руководит процессом и раздает указания. А фасилитатор это как бы мудрый а, посредник, как правильно Светлана сказала, который а, незаметно ведет саму группу, помогая группе, используя потенциал самой, группе, самой группы прийти к какому-то решению или консенсусу. То есть, вот а это важно. Василин колец, да, да, прям, да, я хотела привести пример, как раз вчера это было очень четко видно, что роль фасилитатора перед группой или в группе, потому что если есть группа, то обязательно появляется хаос. И, как правило, хаос, он решается у нас силовыми методами. Если это в школе, то это криком, авторитетом. Если это во власти, то это только авторитетом, авторитарно решается. А как раз-таки фасилитатор помогает этот хаос организовать в такую структуру, или я даже не знаю, формирование, я не знаю, как это слово подобрать, в нечто такое, что не просто приносит позитив, а, а помогает выработать новые идеи, выйти этой организации или этой группе на новые уровни понимания и решения. Хорошо. А общественные организации или бизнес, все-таки кто больше им пользуется сейчас в Украине? Э, ну, на сегодняшний день... Э, я могу сказать, у нас мало примеров в действительности, кто пользуется фасилитацией в Украине. Я думаю, что фасилитацией, как чистым словом, пользуются очень многие, как в бизнесе, так и в, в общественных организациях. И фасилитатор это слово не новое для Украины. Но мы, я бы хотела сказать, что мы это говорим о фасилитации, но в действительности я бы хотела сфокусироваться на методологии T.O.P. – TOP. То есть, если мы говорим об этой методологии, то это новая методология, она пришла в Украину всего лишь два года назад вместе с нашей организацией. Началась наша идея с того, что мы организовали программу вовлечения гражданских лидеров Украины Миннесота. И Наталья Красноваева не просто так появилась, это человек, с которым мы познакомились в результате нашего взаимодействия между Украиной и Миннесотой. И как раз таки в городе Борисполе мы использовали этот метод, когда приезжала делегация мэров и управляющих городов в Борисполь. Борисполь встречал эту делегацию из Миннесоты. И мы за три дня провели обновление стратегического плана города Борисполя при помощи методологии Этиопии. И, и вот уже прошло год, в городе Борисполе уже защищена диссертация на эту тему, вторым лицом в городе, и э, активно результаты стратегической сессии, которые мы провели их сегодня, э, ими им сегодня в пользу, пользуется город и в своих принятии решений и в принятии стра дальнейших стратегий развития. То есть при стратегическом планировании тоже города да, можно использовать э, метод фасилитации? Я бы серьезно сказала, не можно, а нужно. Мы, нужно, получается, это единственный город в Украине, который использовал метод фасилитации при пересмотрении стратегического плана города, да. И у нас Наталья. Да, я просто хотела добавить о том, что на примере здесь в США э эти методы становятся довольно-таки популярными, распространенными не только в принятии решения городского управления, но на базе, как бы, на плане разных организаций и э я знаю, что тоже здесь на примере, например, и города, да, когда они собираются на какие-то свои а, сессии или планирования, они используют, то а, приглашают фасилитатора и гораздо более продуктивно видят а, планирование своих своих действий. А, у меня были примеры примеры фасилитации в организациях а, стратегического планирования, и я тоже могу увидеть, насколько насколько это помогало им. А, вообще увидеть как бы потенциал самой группы, потенциал участников э, самого самой этой встречи, использовать время гораздо более продуктивно и потом еще отслеживать результаты этого планировать то есть насколько потом э, э, все это планирование э, используется в реальной жизни то есть это сейчас здесь это без этого я могу сказать что многие организации просто даже далеко не идут то есть топ используется практически повсеместно но ну, в Америке есть не... специалисты, да? Да, здесь около 50 сертифицированных фасилитаторов именно в ICA USA, в разных частях Соединенных Штатов. А вот также огромное общество фасилитаторов, которые не имеют сертификации, но также работают фасилитаторами в своих организациях, проходят тренинги. Я знаю также, что многие организации просто спонсируют своих сотрудников для того, чтобы они прошли тренинги и, вернувшись в свои организации, могли более эффективно сотрудничать, работать и проводить стратегическое планирование для своих корпораций или организаций. Интересно. Сегодня... Светлана, я хотел спросить, а в Украине сколько специалистов со стажем? Со стажем, потому что слово «известное», как Вы говорите, у нас многие слова «известные». Вот. А сколько специалистов, у которых есть опыт? Я могу совершенно точно сказать, что на сегодняшний день в Украине 9, 9 сертифицированных фасилитаторов. Эти сертификаты мы выдали всего-навсего 4 дня назад. Ирина Таран, это у нас Ира, я не помню, к сожалению, номер сертификата, по-моему, номер, номер 8, я номер 4. Вот мой муж Владимир, номер три. Но могу вам перечислить организации, в которых уже четыре дня уже используется фасилитация. В Украине это Национальная академия государственного управления при президенте Украины, это Академия муниципального управления, это Университет Крок, Национальный банк Украины, также использует фасилитацию. Это Женочные инициативы Общественная организация Это Администрация президента Круто Мы начали в хорошо таком, Мы начали удачно, я думаю В таком обществе вести программу К сожалению К сожалению, так получилось Что не все консультаторы Смогли выйти к нам сегодня в эфир По причине того, что это достаточно режимное предприятие В 6 часов к сожалению никого не, не выпустили удач... да. да никого не выпустили наверное проводят фасилитацию до сих пор это к счастью потому что мы бы всех не смогли вывести всех желающих потому что нас пятеро и плюс девять это было бы ну я бы хотела бы сказать что что это хорошая новость для Украины в действительности потому что сегодня в три часа дня был эфир и вы говорили о том, что о позитивных новостях, о позитивных новостях или позитивном имидже Украины за рубежом. Фасилитация как раз-таки может помочь быть одной из этой новостью. И я думаю, что через нас мы сможем много новостей создавать. И вопрос не в том, чтобы позитивно писали в Украине. Вопрос в том, чтобы мы сами создавали эти позитивные новости. Если мы их будем создавать, то они будут и писать. И одна из самых больших новостей, которую, к сожалению, не знали в эфире приглашенные вами люди, о том, что в этом году журнал National Geographic рекомендовал Украину в качестве первых десяти стран в мире, которые стоит посетить. И одна из самых больших достопримечательностей, которые рекомендуют всем людям на земном шаре посетить, это Крым. Это ласточки на гнездо. Поэтому я думаю, что нам есть чем гордиться. Вот. И я бы хотела добавить, в связи с тем, что я работаю мостом, мостиком между Миннесотой и Украиной, и я создаю эти новости сама, и нахожу их, и транслирую, и из плохого нахожу хорошее, и стараюсь донести в США наш позитивный имидж. Я вам хочу сказать одно, что самые лучшие новости в Украине – это люди. Лучше нас нет нигде. И не девушки, которые красивые, как говорит наш президент, ходят на улицах весной и раздеваются. А я вам хочу сказать, что мы красивые изнутри. И мне нужно стесняться показывать эту красоту. В смысле Чем президент мы пок... ошибся или что? Нет, ну не ошибся. Я его подниму в этом плане. Весна, что ходить одетым? Я вам хочу сказать что, конечно, не нужно ходить весной одетым. Но мне кажется, что куда бы мы ни пришли, мы просто должны быть хорошими людьми. Независимо от того. Не у всех же у нас красивые ноги, правда? Ну, не по протоколу было сказано, можно так сказать. Но это говорит и фасилитаторы тоже разные бывают. Самый большой посыл для сегодняшней передачи и на чем, в чем суть фасилитации фасилитатора? И первая заповедь, которую мы несем, это глубокое уважение к другому человеку. Если фасилитатор в Украине, в США или в другой стране мира сможет проявлять глубокое уважение к другому человеку, то вы же знаете заповедь. Да? То, что мы транслируем Напомню. в других, то мы получаем в ответ. Чем больше мы будем проявлять глубокое уважение друг к другу, тем больше мы сами этим чувством будем наполняться. Поэтому мне кажется, что это самое главное, что есть в процессе фасилитации. Ну, любая передача зависит от режиссера, от сценариста, поэтому тут, поэтому тут кто как подготовит передачу, насколько Конечно. она и будет интересной. Но я хотела бы еще Наташу спросить, если возможно, если у нас есть еще пять минут. Есть. А... Дальше, как вы видите применение фасилитации в Украине? Ну, я в частности сама являюсь здесь студентом в Университете Миннесоты и занимаюсь вопросами молодежного развития. Поэтому, когда я начала заниматься фасилитацией, прошла обучение годичное здесь, в США, в Миннесоте, я для себя, прежде всего, видела огромное будущее для области молодежного развития в Украине. Я вижу, насколько огромный потенциал есть в использовании методов фасилитации в различных а, образовательных сфер, кругах и а, кругах молодежь, молодежных организаций различных, Вижу, насколько это может а, продвинуть нас на какой-то качественно новый уровень, а, не только в улучшении работы самих молодежных организаций и образовательных учреждений, но также в налаживании а, хороших продуктивных взаимоотношений между молодежью и взрослыми. То есть, например, между молодежными организациями и молодыми людьми, которые там работают или волонтерят, и, например, правительственными или неправительственными организациями, которые возглавляемые ну, взрослыми людьми, да, то есть жителями Украины, гражданами Украины. Вот. То есть я вижу огромный, огромный, огромный потенциал, огромный плюс в использовании этих технологий, потому что эти технологии помогают а, привлечь к участию людей с различными стилями обучения, то есть визуальные э, люди, люди, которые кинестетически или аудио воспринимают информацию, то есть особенно это особенно близко молодежи, мне кажется, это особенно привлекательно для молодежи, и вместо каких-то сухих, и скучных или авторитарных методов, э, которыми сейчас молодежь пользуется как как остатки пережитки прошлого, да это можно заменить гораздо более энергичными, привлекательными и продуктивными методами, которые будут и интересны, и будут еще какие-то плоды приносить. И плюс еще будут улучшать отношения между людьми. Потому что молодежь нуждается в том, чтобы они были услышаны. Не просто, чтобы ими руководили и управляли, говорили, что делать, а чтобы их услышали, потому что им есть что сказать. У них есть огромное, огромное Просто кладезь кладись креатива, кладезь информации, кладезь опыта, мыслей, которые очень ценные. и часто бывает, что взрослые недооценивают это, и не используют это. А методы фасилитации приглашают всех участников группы быть равными и на равных делиться mm -hmm. и возрастать и приходить к какому-то общему решению. Так и что Поэтому в итоге? Я... Вот все-таки итог любой фасилитации. Пришли люди, собрались, поговорили и что дальше. Я бы вам хотела привести пример, очень наглядный, что дальше. Год назад мы начали новую программу, которая была инициирована администрацией Борисполя, о том, чтобы группа молодых людей, школьников, приняла Миннесота в рамках подписанного договора о городах-побратимах. То есть кроме стратегического плана вы еще и наладили партнерство между городами? Абсолютно Америка верно. Украина. Абсолютно верно. Это уже интересно. Не мы наладили как организация, мы бы мы выступали здесь только лишь в роли фасилитаторов. И все идеи о дальнейшем сотрудничестве, о каких-либо действиях, принимались только лишь людьми, которые присутствовали в этой программе. А, Светлана, и, и извини, получается что фасилитатор это как м, дипломат, да? Как переговорщик да. профессионально, да. да? Да, да. Угу. да. Хорошо. И именно вас приглашали и все-таки. Ну, есть стратегический план. Его нужно усовершенствовать. И вы выступали, получается, между разными целевыми группами, например, общественность и власть, да? Да. Или и, в я... случае обратимства между городом американским и украинским? Абсолютно верно, Сергей. Ну, спасибо. Есть, когда мы делали стратегический план, это не мы делали, мы только фасилитировали это мероприятие. Одной из, одной из просьб наших было собрать как можно больше людей из разных категорий в городе. То есть за одним столом мы могли наблюдать мэра города, депутата города, представителя бизнеса, представителя образования, студентов. То есть эти все люди сидели за одним столом и пересматривали стратегический план. Это как раз то, о чем Наташа говорила, что очень важно, что молодые люди присутствовали и э, абсолютно открыто, абсолютно откровенно в примере говорили и высказывали э, свое мнение, даже очень острое я бы не хотела их озвучивать здесь. Вот. Но самое главное в этом процессе, что мэр города и э, как мыслит администрация, ведь она не всегда мыслит плохо. Это нам кажется, что мы в оппозиции к ним находимся, потому что под теми новостями, под влиянием тех новостей, которые несутся об этом сегодня, говорят в вашей передаче, и еще разные другие факторы. Ведь, в действительности самое главное, чтобы начали понимать друг друга на, сегодня, на сегодняшний день. Вот только что зритель написал нам, что фасилитатор, получается, он зашел в Википедию, а фасилитатор сравним с дирижером, да? Его да, не. Да, это не одна версия, да я Спасибо. хотела сказать что на самом деле очень правильно подмечено было тобой сергей что медиатор это такой себе переговорщик это посредник это, это тот такой мост на который вот я очень часто привожу этот пример то есть есть возможность у вас есть мост вы можете пойти этим мостом и получить все блага да, или какое-то какое-то решение но вы можете это делать самостоятельно из-за этого просто будет какой-то хаос. Как раз э, фас фасилитатор это тот человек, который создает атмосферу, он следит за процессом, но при этом он никому и ничего не советует. Он остается нейтральным. То есть его, его, кауз, да? его главная задача это создать э, условия для того, чтобы люди могли договориться, прийти к какому-то решению, найти ту грань, которая удовлетворит всех участников. А, то есть, а получается. У нас, когда делается стратегический план, с одной стороны власть, там как правило замок, да, да? да, с другой стороны какой-то оппозиционер, громко говорящий из среды общественности. Ну и вот это введение такой вот стратегич... ну создания любого плана, а получается, что в Америке или у нас уже в Украине да есть люди, которые готовы выступать. Ну как посредниками, да? Посредниками между разными структурами. Ну, это это интересно. очень важно. Это да. как раз такого нигде и нет. Ну теперь понятно, почему только один город в Украине, только Борисполь, только Светлана Саломатова. А, но это статистика, да? Статистику она или есть, или ее нет. Один город, всего один фасилитатор и такие прогрессивные, прогрессивные все-таки моменты в Украине есть. Но я бы хотела немножко поправить, потому что в городе Борисполь ни один фасилитатор работал. В то время я не была фасилитатором, я была просто лишь Светланой Соломатовой. Две семьи сделали эту программу обмена. Ирина и Ричард Куршман, это компания консалтинговая, которая находится в Миннесоте. Они являются нашими основными партнерами. С нашей стороны, с украинской, это была Светлана и Владимир Соломатовой. Это две семьи сделали эту программу, мы нашли город Борисов и э, сделали там то, что, то, что сделали. В результате, в результате нашей работы на сегодняшний день, э, уже вы упоминали по поводу стратегического плана операции, вторая самая большая программа, которая и самая важная, как на сегодняшний день, это программа вовлечения юных лидеров. 18 детей из Борисполя провели целый месяц в Миннесоте. Их встречала Наталья Красновая и Ирина Фурсман. И месяц это был месяц э, детям... Спасибо. Пытали, Светлана. Да, детям пытались Спасибо, рассказать, Светлана. что такое лидер и лидерство. Осталось 10 секунд. Я думаю, по э, лидерству в молодежной среде мы поговорим в следующей передаче. Спасибо. И сегодня была тема о фасилитации в Украине с ведущими фасилитаторами, с единственными фасилитаторами в Украине. Спасибо. До свидания. До новых встреч. Спасибо большое, ребята.